над облаками. С детства полюбила самолеты. На такой высоте была в другом измерении. Обязательно загадывала желания. И ни одного. Оглашала весь список. Когда летела на восток, встречала рассвет. Сначала долго-долго небо окрашивалось в радугу. А потом ровно посередине. Начинала выдвигаться. Чистый огонь. Смотрела на него полузакрытыми глазами. Его тепло. Входило в лицо. В голову. В тело. Радость. Неземная. Люблю облака. Огромные. Невероятные долины. Города. Нырять и кувыркаться хотелось в их перьях. Далеко внизу полотно снежных гор. Извилистые реки. Земля такая большая. Там, где люди, видно было сразу, по прямым углам и ровным линиям. Сколько их там, малюсеньких, копошилось на земле. И жили своей жизнью. Я ничего про них не знала. На земле